Продовжується ранкова кава-вікенд. Є обіцяний нами раніше гостьовий майданчик з керівником центру психології та розвитку, психологом та бізнес-консультантом Рімою Мирною. Дякую, що в чергове ви з нами. Добре Доброго ранку. Ми говоримо сьогодні про новий рік, і як з професіоналом, зі спеціалістом хочеться у вас запитати: планувати новий рік потрібно. Взагали справы на Новый Рик, это, может до, до мирный бизнес-консультант, и с чего начинать mm. планирование? Да, конечно, планировать. Когда мы собираемся в дорогу, мы же обязательно чего-нибудь думаем, что с собой взять, да? Берем какой-то рюкзачок или чемодан, а, и точно знаем, что мы уже брали, если мы эта поездка знакомая, да, чего еще не брали, да? То есть все равно мы что-то делаем, безусловно, планировать нужно. Но я бы хотела начать с того, что прежде чем планировать, нужно понять, что ты в этом году сделал. Если ты напланировал что-то в этом году, да, то у тебя есть привычка планировать на следующий год. Конечно, нужно разобраться, что я сделал, как я сделал, да, что у меня из этого получилось. То есть сделать некий такой анализ. Да, и когда мы делаем анализ, я думаю, что это такая всем известная штука, мы делаем, может быть, не такими громкими словами называем итоги, анализы, оно как-то всегда звучит немножко очень громоздко. Да? На самом деле это обычная такая инвентаризация того, чего мы сделали. И вот тогда, когда мы это просматриваем, мы точно видим, да, что у меня получилось, да, что у меня не получилось, чего я не успел сделать или чего я там не дотянул. Ну, то есть тогда мы уже какие-то причины видим. Да? Это очень важная штука. А есть вещи, которые уже изжили себя, с ними нужно попрощаться обязательно, да. А есть вещи, которые нам мешают двинуться дальше. Я это использую слово как демонтаж. Давайте вот демонтируем все лишнее. Из не нужно... термин. <с> ну, наверное, что-то так у меня сегодня да выходит. Поэтому посмотреть, что мы сделали, каким образом э мы это сделали, да, и какие итоги мы берем из этого. Только вже благодаря цьому можемо следующую свою. А, а. щодо до планування, я не знаю, звідки така традиція з'явилася. Писати листа собі в майбутньому, якісь туди мрії свої записувати, записувати свої цілі. От для чого це, чому воно допомагає? Чи воно допомагає взагалі здійснитися цим мріям, поставленим цілям? Mm. Знаєте, так, да. Хороший метод, їх много на самом деле, але це теж дуже хороший по-своєму, тому що, во-первых, потрібно мечтать завжди. это очень окрыляет. Это такая энергия, которая позволяет двигаться вы знаете, в верхних слоях атмосферы. Да? То есть вы знаете, что самолеты летают высоко. Вот, поэтому нужно мечтать, раз. Во-вторых, нужно ставить большие цели. Большая цель – это драйв. Большая цель – это энергия. И мы тогда как бы большие. Если мы ставим комфортные, маленькие цели, такие серенькие, удобненькие, да, то и мы такие какие-то, да, получаемся немножко... А можно, комфорт... а можно эту цель распределить и распланировать по Кропову да. и досягнуть. вот это как раз о том, о чем мы сегодня говорим, о планировании вот этой цели. Я просто говорю о том, что вот Надя спросила, я говорю, да, большая цель, она всегда немножечко нас держит в тонусе, да, это такая энергия, как топливо, мы на ней двигаемся, да, вот как мы двигаемся, вот это наше такое внутреннее ощущение, которое очень помогает. А вот что тогда делать, если вы уже прочитали уже в будущем этот лист, а там ну, майже ничего не сбылось? Воно же, мабуть, тогда и опускает на низ и как-то немного да. Ну, вы знаете, почему большая цель тоже хороша? Если вы запланировали, допустим, прочитать 100 книг, потом смотрите по итогу, да, что же я прочитал. Прочитал 50, но 50 это тоже цифра. Да, или я запланировал там выучить там столько-то языков, выучил всего два, или выучил там на какой-то уровень. Вот это и будет ваш результат, который вы берете в следующий год. Вот это опорная точка, которая вам позволяет в следующем году спланировать, что бы я хотел. Ага, у меня есть уровень там А, да, или уровень Б. Я хочу выучить еще. Вот тогда на основании. До работы-то <дорубити> еще не, не встиг Да, Вот это анализ это очень хорошая штука, которая помогает двинуться вперед. А, в нашем центре есть коучинг-студия. Вот как раз мы на днях решали с предпринимателями вот такую задачку. Да? А, почему у меня не получается? Да? Делали анализ, и он смотрит, оказывается, чего не дотянул. Правда, большую цель сложно преодолеть. Она как большая гора. Ну, якщо її розбити на якісь шаги, вона так-то кажеться вже менше пугающа і більш доступна. Цей аналіз це один з прийомів правильно себе налаштувати, налаштувати саме на виконання. Да. Є якісь ще прийоми для того, щоб правильно налаштувати себе і не дуже засмучуватися, якщо там чогось ти не дочитав 50 книг. Які? Слушайте, ну ви знаєте, є такі речі э, мотиваційні. Да? Я в них так вірю. 50 на 50. Я всегда знаю, что есть вещи, которые тебе нравится делать, и ты делаешь это с удовольствием. Вот Надя сегодня стояла, делала, я видела, как ты улыбалась, как будто медитировала, да? Когда ты делаешь то, что ты хочешь, вот в этом есть твоя энергия. Когда ты делаешь с большим трудом, да, вот там с мы уже как-то об этом говорили, то правда там требуется больше энергии, может быть, больше силы воли, какой-то усилий прикладывать. Человек, который развивается, который ну, вот как бы планировать можно в разных ипостасях, да, можно планировать личностное развитие, можно там семейное, можно свое предприятие планировать, да, там много еще сфер здоровья, например, отношений и так далее. Вот в какой сфер ты себя э, хочешь развивать в следующем году, да, куда ты хочешь двигаться? Вот, и вот отсюда тоже очень важный момент. Делай то, что тебе хочется. Если ты будешь планировать то, что тебе не хочется, только потому, что это надо, то правда это достижение будет таким трудным. Учитесь слышать, что вам хочется позитивное налаштування, да, и не треба силувати себя до чего, -то. абсолютно. Лишье лишье роботить до чего душа. До чего да, вот вы знаете, слушать свою интуицию, она у нас есть, просто мы иногда ее настолько закрываем какими-то шаблонами, какими-то ненужными м -м, отговорками, да, вот иногда вот хочу сегодня полежать, да, на диване, а, ну что ты в этот момент делаешь? А я вот размышляю над этим. А что тебе это дает? Да, и вот так пошагово можем прийти, почему человек сейчас взял какой-то тайм-аут или какую-то паузу, или почему ему нужно сейчас состояние покоя, ну, что он решает этим, да, это тоже очень интересная штука, поисследовать себя, да? может быть, для личностного роста ему как раз не хватает каких-то пауз, да, ему не хватает вот это тоже очень. А чи а. а. ну, а. есть сенс от особистое життя, вот, например, в наступном уроке я точно выйду замуж, а, например, вид даже, даже, если хлопца не то, ну, просто такая цель, я хочу и все, Обо, Слушай, на суд, на ну, роте, там Да, я... личность на это интересно. <laughs> вот это как раз пили. цель про отношения, да, мне mm -hmm. кажется, отношения это одна сфера, да, а личная, ну, если я хочу выйти замуж, там, как говорят, за миллионера, да, я как спрашиваю: ты минимум на сколько тянешь, на миллион тянешь, да, ну, условно говоря, то есть если ты хочешь выйти замуж, и тебе есть представление о ком ты хотела бы там, или о ком мечтаешь? Что тебе нужно делать для того, чтобы вот как-то быть на равных с ним, да? То есть, ну, там, языки, верховая езда, там, что-нибудь такое из искусства, да, что-нибудь из пения. То есть, есть в таком вот ну, оно тоже чему-то помогает. Да, и... так же. Ну, это есть такое твое личное развитие, и ты благодаря этому будешь так хороша, там, я не знаю, там, в какой-то опере или симфонии, даже что обязательно посмотрит тот, кто... То ви там в цьому кругі є. Ну, я не планую одружуватись в друге, в новому році. Мене все ще турбує, мене все ще турбує питання е, інтуїції. В тебе дуже гарна жінка, у yeah. тебе другий вже план. А, чи можна, е, якщо, якщо ти не віриш в інтуїцію свою, або якщо ти не навчився до неї прислухатися, ще зрозуміти, що саме тобі, тобі потрібно в новому році? Окрім, mm -hmm. окрім того, щоб дослухатися до себе, до своїх внутрішніх бажань. Но все-таки в таких случаях я э, использую такое интервью, да, условно говоря. А, что бы ты хотел? Всегда я спрашиваю, ну что бы ты хотел? Человек, который не знает, чего он хочет, он не живой, он покойник в отпуске, понимаешь? Ну как это не знать, чего ты хочешь? Как минимум, хочу пить, есть, спать, но ну, такие базовые потребности. Да? потом хочу с кем-то общаться, потом хочу как-то себя реализовать, потом чего-то хочу достичь. То есть это такая пирамида потребностей человеческих. Все равно нужно знать, чего, ты, чего же ты хочешь. Ну вот я говорила о тех секторах. Есть сектор личного развития, есть сектор здоровья обязательно, потому что сегодня без здоровья это не таблетки и не больницы абсолютно. Здоровый образ жизни это совсем другой глобальный слой, в котором тоже очень много чего есть. Да? Есть сфера работы, есть сфера семьи, да, есть сфера хобби обязательно, потому что ну вот это, наверное, для того, чтобы быть счастливым, нужно быть в каком-то балансе. Да? И вот есть такое колесо баланса, в котором вот эти все сферы есть, и мы можем их развивать гармонично. Это не обязательно, что в каждой сфере должно быть по 50-30%. Нет. Если мне достаточно для хорошего, здорового образа жизни... Там, ну, не обязательно пробежка, да, может быть, минимальная зарядка или там какой-то там холодный душ. То есть у каждого вот эта своя сфера здоровья. Не, не ищите шаблонов, мы так за, с шаблонами заполнены, что мы думаем, чтобы быть счастливым, нужно бежать там 5 километров, да, вот за границей бегают все. Когда я спросила, а чего вы все бегаете, ну, мне моя подружка сказала, а как, мы ну, бежим от стресса, а что мы будем делать? Для меня это было большое удивление, я думала, они бегут для здоровья или для удовольствия, да, ну, вот как-то так. То есть у каждого вот эта процентная составляющая будет своя. І от мені каже, що ти теж можеш определити, що тебе більше хочеться. Mm. Може, будь <гум> і Однозначно. І тоді потрібно планувати, куди я хочу, а, ну в яку бы страну поїхав, в яку да? мне бюджет нужен. Тобто, це, це та сфера, коли навіть якщо е, ти не спілкуєшся зі спеціалістом, то інтерв'ю ти робиш сам для себе. Сам Можна. себе питаєш. Да, і це і це тут важливо тут важливо не займатися самообманом. Можно берем листик стандартно, да, вот то, что мы говорили в прошлый раз, и мы прописываем, чего я хочу. Пишите все, что вам приходит в голову, даже катание на китах, не вопрос потом вы для себя определите. Вот, вот это раскачать свою спонтанность и дать много своего «хочу», позволить себе хотеть. А потом из этого вы выберете, чего на самом деле хотите. И такой еще очень важный момент. Можно планировать, мы это делаем всегда, но просто мы не так громко об этом говорим. Мы знаем, что, допустим, у нас ребенок, выпускник школы, мы будем поступать. Это глобальное какое-то планирование. Мы планируем, да, там вуз, мы планируем пройти профориентацию, мы планируем там выбрать какое-то общежитие или что-то там еще. То есть есть же мы планируем, да. Потом может быть планирование такое сезонное, да. Но ну, зима, лето, осень. То есть. То есть, отпустки, есть может минимум. быть отпуск, может быть какая-то там дача, может быть еще какой-то художник художники на пленеры, ремонт, да, это тоже важная важная составляющая. Можно запланировать финансовые какие-то такие вложения. Это тоже очень важно. Вот если мы, допустим, там поступаем в первый класс, да, то точно я знаю, что мне нужна в август месяц такая сумма. Вот это и будет планирование финансовое. Да? Ну, вот как бы тогда такие можно перейти на житейский уровень такой, как минимум. Дуже дякую, дуже дякую. Я для себя особисто зроб, зробив певну кількість висновків и уже У голові якісь плани на новий рік mm. сформувалися. У нас в гостях вже традиційно час від часу з'являється і дає безліч влучних порад. Була керівник центру психології та розвитку, психолог та бізнес-консультант Ріма Мирна. Дякую, що провели частинку недільного ранку. свого з нами обов'язково будемо, да, обов будемо вас запрошувати, друзі. Книговір продовжує наш ефір. Не перемикайте це. Ранкова кава вікенд.